Машинка прогревается. Сейчас поедем. Время, правда, многовато уже. Ой, ну ладно, что. Сейчас доедем. Спокойненько доедем. Все. Все, загрузились. Получилось больше, чем пол машины, конечно. Руслады. В общем, 3200 где-то сейчас у меня. И сейчас тут что-то долго возим. Сам ком, блин. Я сюда обычно привозил с Омска. Сейчас от них забирал. Ну, транспортная компания, блин, долго, короче. Вот, получился ящик один на палете. Даже не на палете, а просто ящик с ножками. Вот, 220 килограмм. Зашурупленный фанерой. Потом катушка с тросом. Небольшая такая. И какие-то коробка с ящиками. Я вообще думал, это мусор, блин. Оказалось, это товар мой. Какие-то коробки. Ну, как коробка такая большая. И в ней коробки. Пипец, короче. Ну, не знаю, посмотрим. Ориентировочно пол первого должны быть в Бердюшке. Может быть, если сил хватит. Может, и до Ишимы доедем. Может, даже до самой этого Апторга. Я вот думаю, может, до него доехать. Там прям заночевать. Все равно часиков 5-то, я думаю, поспать получится. Я думаю, если все хорошо будет. Так что, в общем, поехали потихонечку. Сейчас покушаем. Обратно уже вроде как грузик есть на МИАС. Вот эти пожарные, эти дыхательные аппараты для пожарников. Там вообще 250 килограмм, было 540 заявлено, там меньше. Вот, надо будет только помочь им погрузить их на палет. И палет, стрейч-пленка у них есть. Загрузить, помочь. И в кузове уже на палеты все выставить и стрейч-пленкой замотать. И что-то еще будет, конечно, взять. А так свалить. Хочу в среду приехать домой. Ну, будут как бы заявки, конечно, будем брать. Тогда ближе к Челябинску подберусь, может за Челябинску идти или перед, там заночевать, пораньше встать, утром сразу в МИАС там поехать или еще как-то. Посмотрим, какие грузы будут. Вот и новый день. Вторник, 21. Решим, скинул. В общем, документы ждать не стал, просто скинул, все, поехал. Зато где-то 8:30, по-моему, был на трассе. Уже экономлю время. Сейчас тороплюсь. Разгрузки есть. Сегодня все не успею. Ну вот, по мебели сейчас мне скажут на завтра, какой объем. Еще сыры выстрелили, которые я уже, наверное, раза 3 или 4 возил на Таганайску. Ну, палет 500 килограмм за 4000. Вот и думаю, что как мне судьбу-то обмануть. Сейчас тороплюсь, мне надо на РЦшку, потом на Герцена ящик этот 220 килограмм сбросить. И Воронцовых сброшу. И остается у меня Деповская на утро и Каплуны. И скорее всего с Воронцовых где-то работают сыры до 7. Я, наверное, поеду, закину эти сыры. Я как раз тоже вечером их закидывал. В принципе, время, чтобы не терять утром, потому что утром хватит работы. Сыры я могу распалить, раскидать слева-справа там. И пусть они так и будут, чтобы, ну, потом эти печенюхи, каплуны забрали спокойно. Ну и Деповская у меня еще будет оставаться по плану. Так что, скорее всего, с сыров поеду куда-нибудь на новую стоянку, ближе к Деповской, чтобы утром ее скинуть. Утром ее скинуть и поехать... Ой, рука встала. Поехать к Каплунам. Оттуда недалеко мебель. Сейчас скажет сколько. И поедем дальше. Что-то жена звонит. Погодка вроде ничего, снега нет, дорога, ну, более-менее сухая. Более-менее. Сырая, конечно, но вроде ничего не летит, нет. Ну как не летит? Летит стекло, конечно, немножко, но не настолько. Вот, время 10 часов доходит нашего.
По плану я должен где-то быть в 2 часа. Уже гонят кейкарчики. В 2 часа должен быть по местному времени на РЦшке. Вот. Посмотрим, как там. Я боюсь, что в РЦ там много времени потеряю. Хотя сказали, что вроде как недолго. Ну, это посмотрим. Сейчас звонить буду еще. Непонятно по адресу. Адрес вбиваю, он мне показывает там какие-то непонятные дома. И видно сразу, что это не РЦ. Оно же все равно большое. А там какой-то домик маленький. Так что, возможно, где-то там слева, справа. Посмотрим. В Тюкалинске буду, позвоню. Уточним. Все. Едем. Ну, подведем итоги. Что мы сегодня? Ишима сбросили 2. Приехали сюда. Попали, короче, немножко на Герцена. Потом это РЦ было на молодежный. Магнит, блин. Там попали. В итоге мы Русладу не разгрузили ни Каплунов, ни Воронцовых. Ну, поехал оттуда. Забрал сыр. 500 килограмм, который сыр. И еду сейчас на Деповскую. Там хочу заночевать. Ну, вот там вот фура туда вот, смотри, заглядывает. Я, наверное, сейчас сюда приеду. Что-то похоже это. На Деповской, наверное, хер я что найду. Ну, туда он с фурой, наверное, где-то встану, что ли. Ну, в общем, мне еще 2 километра почти. Посмотрим. Я, по-моему, там стояночку видел, но это стояночка местная была, то есть для работников. Сейчас спрошу у этого, у охранника, может, что подскажет. Короче, решил я по всем пробкам, блин, сейчас сюда пока приехал. Помню, может, где-то рядышком там недалеко можно где-нибудь встать. Сейчас посмотрим. Ну, уже почти приехали. $650 метров осталось. Но пока я что-то ничего не вижу. Что-то я подустал уже сегодня. Что время уже 6 по нашему. Как бы надо уже отдыхать. Завтра по местному в 8 уже разгружаться. Но по нашему это в 7. О, блин, вот красное-белое. А я там сейчас дорогу что-то переходил. Что-то херней занимался. Здесь можно было зайти. Что-то мне не подсказал навигатор, что здесь есть. По сути, вот уже приехали, но сейчас посмотрим. Для охраны. Лишь бы я туда сейчас проеду, пока у охраны спрашиваю. Он мне скажет, нет, здесь нельзя стоять, я буду выезжать, а там поезд, блин, и капец. Так, что тут никого нету? Вступать никому не надо. Деповская, блин. Ну реально Деповская, она просто в жопе находится. От нее, не знаю, километров 20, наверное, до Раздольной, блин. И я боюсь, что завтра... А, вот стоянка. Кстати. Ну-ка, сейчас. Так, а где заезд? Ну все, короче, здесь сейчас встану на стоянке. Короче, заезжаем мы на стоянку. Длинный, блин, я. Ой-ой-ой. Сейчас я сделаю конь. Под конем. Если что, чай, микроволновка есть. Да не, нормально все. Все есть, и печка есть, все. Ладно, спасибо. Добрый мужик. 50 рублей стоянка, ему 100 отдал. Добрый стал. Так, ну что, пивка глотну и пойдем, наверное, это. Плохо меня видно. Ну, короче, до Деповской здесь осталось 500 метров. Так, все по прямой туда. Ну, нормально. На стояночке зато. Сейчас свет есть, сейчас пойду сыр раскидаю. Вот. Быстренько раскидаю, потом уже сяду, наверное, буду. Это сейчас автономка запустится. Буду уже кушать. Кушать хочу. Сейчас пивка хлебну и хорош.
Ой, доброе утро. Все вроде выспались. Уже что-то мучился, потом, встал час назад. Все, не мог уснуть. Все, дядька, пока. Спасибо тебе за гостеприимство. Выспались, самое главное. В безопасности заночевали, загруз. В принципе, все. Здесь можно встрять. Здесь можно встрять. Они тут туда-сюда без продыху ездят, блин. Вот этот вроде бы головастик едет. Ну, без этого состава. Сейчас, наверное, быстренько здесь. Ну, вот сейчас прямо налево и вон туда до упора. Ну, сейчас главное здесь выкинуть эти 2 штучки. Время все равно еще 7:30. Они с 8 работают. Выгрузиться вот здесь вот быстренько проехать. И все. И ехать к Воронцову. Там тоже пока доедем, пока по пробкам, пока что. Сейчас к охране подойду. Да сейчас, наверное, рано еще. С 8 работают. Ну, хотя бы сейчас позвоню, предупрежу, что я здесь, если что. Может, охрана меня запустит туда вовнутрь. Так, запустили меня. Я был уже здесь. О, почетные гражданины. Так, ладно, пока мы вот так вот сделаем. Деповская. Тут раз я выгружался там. Вот за это туда прямо направо, где какие-то там 3 осины растут. Меня выгрузили, все. Так что сейчас я позвоню. Время у нас, ну, без меня на 10 минут вперед идут. Без 28 по местному. Ну, все, сейчас буду звонить. Все равно же они подтягиваются. Значит, они сейчас меня должны скоро принять. Сбросить эту херню и ехать, 21 километр мне. Ешь-моешь. Буду звонить. Меня не видать, да? Красиво такого. Ну, сейчас видать. Причесочка. Весь модненький, стильненький. Лохматый пойду. Так что вот, все. Занимаемся делами. Тем более мы обеспечены на сегодня делами. Так что все, погнали. Говорю, я здесь возле доски почета. Он говорит, к вам подойдут. Я говорю, ну все, ладно, что у нас было 8-го. Я говорю, да я в курсе, говорю, просто хотел сказать, что я здесь стою. Если что, вдруг к вам подойдут. Блин, какой-то, суровый. Ну, в тот раз мне тоже сюда подходили ко мне, говорили, вон туда иди, сюда не иди. Ну все, ждем, что. Самое главное, что чтобы он позвонит сейчас все равно, да? Те сейчас придут, пока чай попьют, пока чё, блин. Короче, ждем. Надеюсь, что я пораньше проснулся, не для того, чтобы потерять время на ожидание. Давайте быстрее. Ластами шевелите, меня разгружать сейчас будете. Идете тут, понимаешь, лясы точите. Заводи давай свою шарманку. Че она у тебя стоит? Холодно на улице. Прогревай. Свет горит в кабине, значит. Да? Сейчас поедет куда-то. Таксовать. Что долго, блин. Вон хер, который ногами светит, идет. За ним еду. Так, ну что, время-то без 10:08 по-нашему. Тут без 29. Вот так вот. Вот такое время. Так, ну что, сейчас, надеюсь, меня разгрузят, подпишем документы, все. То у них оперативка, она с утра подошла, женщина тут. Типа, у нас оперативка до 8:30. Оба, все, разгрузились, поехали. Выкинули все. Опа. Подпрыгнули, опа. Ну, короче говоря, время, 10 минут 9 по-нашему. Здесь 10 час. Надеюсь, что я в 10 буду по местному. О, что раздолбыш какой-то стоит вообще.
В 10 буду по местному на на Воронцово. Ну, сейчас этот хер проедет, сейчас опять там все закрыто. Вот, пожалуйста, пешеходники. Комарик со мной едет. Chevrolet Camaro. На телефоне как-то ярко оранжевый, так он как-то, а так он темно-оранжевый. Прикольный такой. Прикольненький. Ну, едем загружаться на МИАЗ. МИАЗ там эти дыхательные для пожарников. Баллоны, оборудование, короче говоря. Заедем, раз уж все просрано, думал, домой сегодня приеду, не приедем. Заедем вот сюда вот, столовая, пивоварня, пиво куплю здесь. Раньше, кружка ее называли. Мы раньше здесь всегда КБшками тусили, когда еще только-только начинали ездить. Нельзя же было дальше уезжать. Вот сюда мы приезжали, здесь ночевали, утром ехали разгружаться. А потом уже наглеть начали, конечно, и в Омске уже ночевали. Ну, неважно. Пойду, короче говоря, покушаю здесь и куплю пиво. Правда, дороговато получится. Пиво плюс покушать, это рублей 500, блин. Ну, 450. Сейчас возьму что-нибудь. Поем плотненько и поедем. Ну, а там будем стараться, наверное, ну, до Кургана бы хотя бы. Чуть дальше бы. Посмотрим. Спать захочу, конечно, это... Лягу-прилягу, ну а так попробую. Вот, столовая пивоварня. Пойдем. Ну вот, началась жопа. Гололедик на дороге, ветер вообще не стихает. Что дальше будет, посмотрим. Да иди нахрен. Задолбала, блин. Рекламой гребаной. Вот, так что вот едем потихонечку. Ветер, ладно, хоть коммерческий, в жопу дует. Но дорога жопная. Дорога скользковата. Ну и что там впереди случилось, непонятно. Что сейчас? Прям остановились практически. Вот. Ну, едем потихоньку. Еще выше им надо заезжать. Еще заправиться надо. Ну, вроде выспался, но посмотрим. Все равно буду ехать пока что. Пока есть возможность. Надо как можно поближе подъехать. Немного поспим, да дальше в путь. Ну, в общем, вот 40 едем. Дальше едем, посмотрим, что дальше. Доченьки идет. Кто тут виноват? Что-то лоб пошел, да? Что-то там впереди, короче, авария. Там что не пускают, что на Тюмень идут и идут. Авария впереди. Парни, поедем, там сейчас это отъедет. Мы что домой едем на Новый год, а вы работаете. Все, ну, поехали, это, товарищка поехала. Короче, паровозик, видимо, фура, ну, с прицепом. И КамАЗ, я так понял, еще и легковой досталось. Ну, вон справа легковая торчит в снегу. Ну, сейчас стояли, наверное, минут 15. Поехали. Поехали потихоньку. Так, о, ё-моё, две машины легковых. Одна слева вот расхерачена. Справа в лесу вон валяется джип. Это кроссовер. Короче, китайский кроссовер 200-й. Капец. Все только тронулись, там первые, блядь, тут стояли, блядь, только трогаетесь еще на Омск, блядь. Так что это сейчас пока все, блядь, туда тронетесь, блядь, пока туда-сюда, блядь. Все равно не быстро же, блядь. Пробка большая на Омск.
А, бля, по рации что только не услышу. Да. Мы недолго стояли, а тут прям большая пробка. Хотя там, в принципе, уже как бы, ну, можно ехать спокойно. Обстановку разбавить, хуёв навтыкали. Вчера один такой на Урале всех Охренеть пробочка. Нормально. Так это еще сколько я не снимал. Кстати, ребята, как там погода на Урале? Снег, ё-моё, там. Хуёвенько все было, снежок навалил, блядь, стояли, блядь. Всю ночь, блядь, пробивали. Ну вот, а на горах там тем более, а мне завтра в МИАС. Так что, Спасибо. надеюсь, там подрастаскают. Да, пожалуйста, Чё-то. расчистят, там снег-то кончился, слава богу. Ну, у нас сейчас холода Радио тут. передали, завтра опять в Челябинске снег сильный, блядь. Снег летом только кончится. Ну, хереть пробка какая. Лучше семеркой идти, походу, блядь, если на Москву. А не хрипи, чё захрипел, блин, а? Свалил снег, нахуй, ну и туда дальше, нахуй. Капец, Километров 150 в сторону Тюмени, и все, дорога исчезает, блядь. Капец пробка просто. Сколько еду вот Я на уже. самолете. Да, мне завтра в МИАС. Надо бы завтра все там нормально проскочить. Так что утром разгрузка в Челябинске. Пока туда-сюда, еще может там что посыпят, что почистят. И тихонечко до МИАС. Надо будет. Охренеть, блин, где она заканчивается, эта пробка-то? Сколько километров? Что там за Маркан, расскажите. Да, -2 там, блин. -1. Ну вот, -1. +1. -1, -2. Каждый же из нас знает, что зимой работа наша далеко не так проста, как летом. Вот, а почему бы летом не повышать цены на заработок? Наоборот, повышать на зимой. Зимой еще не понижают, блядь. Летом не дождешься. Да, серьезненькая пробочка, серьезненькая. Ну там, да. Пока мы будем молчать, так и будут нас уничтожать. Почему нам 5 рублей километр платят? Вот мы приходим, устраиваемся на работу, да? Нам говорят, Что-то вообще жопа, конечно, метет здесь. Тут вообще гололед. Тут, видимо, поле слева-справа. Вообще заметыши такие. Сейчас 3 фуры. 2 слева, 1 справа на дороге. Тоже морда вся. Серьезно так они что-то там все перехлестались. Ну, вроде легковой не видел. 3 фуры. Вот такая вот тут погодка. Едем вон вообще до 30-140. Сейчас побыстрее. Ну говоря, вот, да, как раз вот здесь вот сейчас Тюменская область начинается. Ну говорят, там Макушино, ветра такого нету. От Бердюшки до Макушина, что там снежок валит, но такой херни нету. Ну здесь вообще какая-то ерунда с погодой. Ветер-то дует сейчас опять как назло. Вся грязь на стекло вообще бесит уже. Блять. Что такой ветер сильный, просто как будто мы на Северном полюсе, блин. Ну, сейчас до Ишима доедем, заправимся. Поедем, посмотрим, что дальше. До Ишима гололед был, ветер сильный. Сейчас остановились в Ишиме, заправился на 5000, 93 литра там получилось. Ну, бак полный. У меня 40 литров там на остатке было. Ну, из 6 литров, грубо говоря, полный бак. 7 там. За Ишимом вот, в сторону Бердюшки, теперь снег пошел. Ветер тоже дует, но как-то уже меньше, что ли. Ну, дует, как бы. Тоже сильный, но поменьше, потише. Вот. Фары помыл,
все помыл и ненадолго уже опять все грязно. Едем дальше. Что у вас время? 20 минут 10-го. 20 минут 10-го. Ну, короче, не знаю, во сколько будем в Бердюшке. Должны где-то 11:30 быть, не знаю, посмотрим. Бердюшки, говорю, Макушин. А дорога все лучше не встает. Все хуже и хуже. Сейчас вон на Катыши. Что тут было, не знаю, до меня. Сейчас вот уже КДМки эти прошли, что-то почистили, что-то насыпали. Но еще ничего не разбито. Даже не знаю, что было тут до меня. Наверное, все перемело нафиг. Хотя про ветер говорили. Ну тут снег же шел. Причем ветер просто навалило. Так, что, 2 час ночи. Все, меня уже подрубает. Вон впереди огонечки, это Варгаши. Часика на 3 надо прилечь. То что-то мне уже хватит работать. 2 час ночи, что, 3-4, так, 2, 3, 4, ну вот 4 часа встанем, где-то в 4:15 поедем, 4 часа до дома, ну где-то, наверное, 15 минут, 20 минут 9-го. Что, домой зайду, позавтракаю, вещи занесу, да поеду мебель выгружать. Мебель, что там творится в горах на М5? На место идти. Посмотрим. Что-то все вдоль дороги стоят. Стоянка вообще, наверное, вся занята, блин. Нет, можно встать. Этот даже туда залез, вон, дальнобойщик, где я обычно встаю. Ого-го-го. Фига не чистят, блин. Сейчас возле той машинки встану. Часика на 3. И спать. Доброе утро. 4:30 утра. Уже еду минут, наверное, 10. Там быстренько выскочил. Ну там вообще не чистят на стоянке. Там я как бы даже я груженый. И то в натяжечку так вышел, скажем так, со стоянки. До дороги дотянул. Ну забуксовать-то бы не забуксовал, может. Но все равно мало приятного. Вот такая дорога. Что тут творилось до меня, не знаю. Видимо, сыпало снега очень много, потому что и на обочине вон снег как чистили, видимо, его счищали. И все, что вот все накатыши, вот все, что попролипало. Так, ну, в общем, не разбили ничего. Еду 60. Вот. До какого момента такая херня, не знаю. Надеюсь, не до Челябинска. Хотя там раз вчера валил снег. Так что не знаю. Ну, едем, в общем, потихоньку дальше. Че, все равно до дома едем. Потом дальше все дела. Снегу навалило хорошо, так красиво сразу стало. Но дорога пипец вообще. Никто ее ничего не убирал. Пока не собирался. Машины все, фуры, где кто куда встал. Потому что, видимо, совсем было тяжело ехать. Но вот это вот, если такая дорога до Челябинска, я, конечно, еду на 50 км в час. Долго я так буду ехать. Вот, и хорошо, что я на Варгашах встал, потому что там местечко было, и, ну и не почищенное еще. Вглубь туда я бы, наверное, не поехал точно. А вот то, что здесь сбоку встал, ну прям нормально. Потому что я дальше еду, смотрю, там все занято. На дороге вот так вот стоят, кто как. И вот что, уже час почти еду с Варгашей, блин. Вот только до Кургана доехал, до 2-го кольца. Едем дальше.
в Мисяж. То есть мимо Мисяша уже едем. В Миас. Ну тут такая погодка. Снег пошел. Как я с трассы свернул, пошел снег. Все вроде так-то удачненько. Везде разгрузились. Документы подписали. Ой, блин. Переезды, конечно, это вообще пип. Так что сейчас через Чебаркуль и на Миас. Там как раз с той стороны заезд. Обратно на М5 также выйду. Не знаю я, что там через Непряхино. А скорее всего такая вот же задница. На М5 выскочу и по прямой, и там по Свердловскому до ЧМЗ. Ну, может быть, помыться еще успею. Возможно. Позвоню заранее, если будет у них место, то это. И, наверное, палеты еще закину потом, чтобы утром сразу с палетами поехать их скинуть. И поехать дела делать, паспорт и все такое. Да что ты говоришь? Я соскучился по тебе, блин. Не слышал тебя давно. Чебаркуль. Верхние Кураси. Так что сейчас скинемся и до дому. Время 2:30. В принципе, нормально. Тут где-то полчаса еще ехать до самой разгрузки. В 3, ну 3:30 оттуда поеду. 5:30, 6:30, в 6 дома. Нормально, как раз женушка любимая заберет. Так-то красиво, конечно, когда снежок. Ну, хоть дорогу бы числили. Здесь еще нормальная дорога. Здесь она как бы все равно асфальтик, то есть гололедик, но он без бугров. Сейчас посмотрим, что от Чебаркуля до Миаса. О, обратно поедем, тут же красное-белое. Что мне надо в красно-белом? Да я попить что-то хотел. Да, в принципе, до дома уже. До дома доеду. Хватит денег тратить. Красивенько-то. Подъезжаем к Миасу. Сразу так в лес захотелось погулять. Вот тут новогодняя погодка. Чтобы только скользко не было. Такие вот тут поворотики есть. Поворот, разворот, приворот того в рот. А за мной вот бригада тащится. Всех собрал. Ну а что поделать? Гололед. Где там уже Миас? А я почти пустой. Что у меня там осталось? 200 килограмм, 300. Считаю, что пустой. Ну, без 15,3 нормально. В 3 я уже у них буду. 4 минуты показывает навигатор до разгрузки. Так что в 3 разгружаться уже будем. Располечу быстренько, посчитать недолго. Ой-ой-ой. Вот снежок чуть закончился. Домой хочу поспать в нормальной кроватке. Вообще, в принципе, поспать, блин. Туда ехал,
Ну ладно, туда ехал, по-моему, 4 или 5 даже часов поспал. Потом там в Омске, ну, тоже неплохо поспали. А сегодня мы поспали всего 3 часа. Надо выспаться, а завтра тоже дела. Сильно не разоспишься. О, наконец-то. Так, Няс, здравствуйте. И снова здравствуйте. Подъехали. Компания Prioritet. Ну все, сказали, сейчас встретят. Видимо, обороты заезжать будем. Разгружаемся и нахер сюда. Испортилась погода. Сейчас все пробки соберу в городе. Пока до ЧМЗ доеду. Ну и выбора-то никакого. Это только по объездной. А и то я ее проехал уже. На Екатеринбург. Объездная. Ну там кружок такой тоже нормальный. Не знаю сколько километров, правда. Ой, хочу домой. Здрасте. Уже деньги делаю с утра. 14 палет сейчас дал на 2700. У них по 150 раньше были, а сейчас по 210, короче, мне посчитал. Ну, вообще прикольно, прикольно. Ну, видимо, идут обороты. Я не знаю, что они с ними делают. Но, видимо, что-то делают. Что, ну, конкурентов перебивают просто, чтобы люди к ним все везли. Ну, такой чувак молодец, конечно, вообще без базару. Говорит, ну, там у тебя 2 американца, а у меня было 2... Ой, ну да, 2 американца и 12 евриков. Он говорит, он, видишь, они у меня мертвым грузом стоят. Я говорю, да мне их все равно девать некуда, то есть, как бы, я тебе везу, ну, там, за сколько возьмешь, за столько возьмешь. Он говорит, да ладно, нормально все. То есть, вообще такой, ну, ни вату не катает. За все посчитал, короче, мне. Но они их переделывают просто. Значит, такой же палет, только квадратный. Дорожка тут тоже вот такая. О, бля. Так что 2700 на карманы. Поехали сейчас в магазинчик. Евроигрушка. Союз игрушка. Потом за паспортом. К маме заскочу. Владька как раз там. Вот. И помыться надо обязательно. В нормальной мойке. В теплой. Все продули, все сделали. И в принципе, ну, шланги еще можно съездить. А, на Доватора еще надо. Сейчас после игрушек на Доватора съездим. Акт подпишем. Акт! Вот. Ну, в принципе, вот такие дела на сегодня. Сегодня такие вот дела. Еще лопату хотел купить, но выяснилось, что лопата у нас есть дома на балконе. Но ее тоже как-то надо, я не знаю. Ну, в машину, наверное, положу. Хотя что-то дофига уже всего. Но можно попробовать лопату вот эту вот совковую, допустим, домой убрать, а зимнюю повешать. Потому что, ну, бывает, реально места не хватает. Грузишь когда. Вот. Ну и да, заявки же будем смотреть. Понедельник все-таки. Воскресенье у нас минус 10, потеплее. Понедельник минус 5, ну снег будет идти просто воскресенье, понедельник. И потом минус 20 ночью. В общем, будет всю неделю такая вот погодка. Ну, в общем, прохладненько. 17-15, вот так. Ну ладно, что, зима. Потом вроде потеплее опять. Вот. Ну, Вибаста поработала сегодня, машинка запустилась. Самое главное, чтобы она не подводила. Ну, я лишний раз ее сейчас не втыкаю, Вибасту. То я в раз ее издрочил все в Омске. Но у меня что-то глюкануло, блядь. Вот. Так-то она долго работала. Ну, в общем, такие дела. Все, погнали дела делать. Дальше. Потихонечку. Купил любимой жене игрушку.
сову. Такая прикольная. Поглядывает. Сейчас куда это меня понесли? Ой, не сюда. Ну все. Покупкой доволен. Погнали дальше дела делать. Холодно, блин. Конечно. Ой. Холодно.